Здравствуйте! Сегодня я вам покажу новый механизм. Механизм строил не я. Строил его очень интересный человек. Его зовут Снок Геймс. Канал его так называется. Снимает интересные видео. У него 1600 с чем-то подписчиков. Смотрите. Механизм представляет собой такую коробку. Но это уже я вот так обделал. А вы там как хотите. Смотрите, входим. Дом. Темно, вроде как не так. Темно, что тут делать? В темноте никто не хочет. Нажимаем. Бац, у нас загорается камин. И если наступило утро, мы можем вот так же выглядеть. Так, нажав кнопкой. Спускается вода. Опять можем нажать. Раз, так. Ой, извиняюсь. 2 раза так нажимаем, вода убирается. Опять нажимаем, огонь появляется. Сейчас я покажу, как его построить. Начало. Берем. Так, этот механизм я в следующей серии покажу. Так. Берем. Для этого нам понадобится, к примеру, давайте построим, знаете, что? Вот такую штуку. Вот. Так, кстати, не ставьте кнопку. Если вы, к примеру, поставите кнопку, то механизм у вас будет работать. Давайте вот тут сломаем вот так. То механизм будет совсем работать не так. Вот смотрите. Нажимаем на кнопку. Вот видите, вода хоть и пропала. Сейчас, подождите, извиняюсь. Вот так нажимаем. Вода пропала. Нажимаем. Сразу загорается, и вода тушит ее. Так что выбирайте рычаг. Так, мы поставили вот эту кнопку. Быстро заходим. Ищем этот, как он, извиняюсь, рычаг. Ставим рычаг сюда. Потом дальше берем. Раз датчик нам нужен. Берем редстоун. Проводим его. Вот таким образом. Так, тут мы вот так ставим. И вот самое главное, смотрите, вот тут у нас должен обязательно стоять красный факел. Вот так его ставим. Дальше так раздатчики. Если хотите, накройте. Я накрою лично. Накрою. Вот здесь мы ставим здесь. Ставим адский блок. Вот таким образом. Потом берем мы зажигалку. Закладываем в раздатчик. Заложили. Берем опять же зажигалку. И закладываем в другой раздатчик. Все, заложили. Теперь проверяем. Вот смотрите. У меня все получается. Заработало. Кстати, если вы сейчас будете пробовать, механизм у вас никак не отключится. Так, продолжаем дальше устроить. Лично я его сейчас сделаю так, чтобы вода. Сейчас мы, конечно, будем воду загружать. Для этого я вам советую вот так поставить сетку. Ой, сетку, извиняюсь. Как называется, я уже забыл. Железную решетку, вот. Так, дальше проводим сигнал. И давайте, знаете, как сделаем? Вот, берите любой блок. Вот с разных даже сойдет. Поднимаем вот так. Идем, оп. Так, подняли. Поднимаем. Хотя зачем нам так высоко? Ставим сюда раздатчик. И в раздатчик нам надо загрузить воду. Загружаем. Так, теперь пробуем тушить. Вот. Все потушилось. Вот и все. В этом механизм. Механизм делается очень легко и очень красиво. Потом вот так можете его стеночками обложить, как сделал я, чтобы было красиво. Вот так, смотрите. Честно, что я хочу сказать. Я, если буду снимать чужие механизмы, я буду говорить. Я не люблю, когда там говорят, это я сделал, хотя этот механизм сделали не вы. Но если я сделал такой механизм похожий, и я его не видел, я предупреждаю. Вот следующий механизм, который будет в следующей серии, я, как бы вам сказать-то, я вообще не знал про него. Не видел в интернете. Вот лично я его не видел. Так, вот проверим еще раз наш механизм. Все закладывается. Все, механизм работает. Ну ладно, спасибо за просмотр. Ставьте лайк, подписывайтесь. До свидания.